А что, если просто пойти в лес осенью? Иногда нужно лишь остановиться. Лес зовет вперед туда, где дыхание становится свободнее. Каждая деталь шепчет свою тихую историю, и ты просто идешь, доверяя шагам. Тут даже тишина звучит красиво. Лес принимает, успокаивает и мягко направляет дальше. Иногда природа открывает свои маленькие сокровища. В такие моменты просыпается та самая детская радость. И понимаешь, осень — это не про грусть, а про теплый покой внутри.